я сегодня поехал. Провожает на вокзал, он сумки выгружает, да? Да. И снимем интересные поезда, покажем. Ну, разный поезд еще не переехал. Ага, бабушка у нас на двухэтажном поедет. А в конце выпуска мы вам покажем интересные поезда, которые нам удалось снять с бабушкиного балкона. С огромной коробкой мы собрали посылочку в детский дом. И если показуха Елисей, да, то только такая. Потому что у деток в детском доме нет родителей, ни мамы и ни папы. И никто им подарки не дарит, да? Поэтому мы возьмем и мы подарим целую коробку супер классных книжек, чтобы они тоже были умные и развивались. Что там у тебя? Покажи. О, какой монстр-трак. Любимый твой, да? Тигр. Идем на вокзал. Посмотри под поезд, сколько машин приезжает на парковку. 6:30 утра, да, а тут жизнь кипит. И мы так рано решили с бабушкой. Она, конечно, могла на такси, но мы же хотим ей сделать приятное. Смотрите, какой паровозик классный у нас тут. А Елисею не терпится. Елисей, любишь на вокзал ходить? Да. Сонное табло. Пошел деловой, спешит. У нас еще куча времени, ребята. Ух ты, стоит, ждет, смотри. И этот какой длинный пассажирский поезд. Привез, наверное, людей с моря. Ух, какой красавчик стоит. У него даже шум своеобразный. Какая у проводниц форма красивая. Красотки стоят, работают. А идти нам аж 8-й вагон. Народу уже суета, но самая суета начнется перед отправлением. Наш какой? А мы в разных вагонах ездили. Люди такие интересные, с зелеными волосами и розовыми, самовыражаются. Но, ребята, самовыражение, конечно, это... Лучше самовыражаться изнутри, чем снаружи. Ну, можно и, конечно, и снаружи. Вы когда подрастете, подростковый возраст, вам тоже захочется отличаться от серой массы. И будете всячески стараться быть не похожими на других. А Д9Т, да, электричка едет? Нравится, Елисей? Катался на такой? Интересно, какие тут поезда мы еще сегодня встретим, да? Эй, ну улыбнись. Елисей у нас танцует, счастье полные штаны. Покажи мне фото. Сейчас покажу. Шла наша бабушка, она на 2 поездах сегодня поедет. До Москвы сначала, а потом от Москвы дальше. Обнимашки, целовашки. Пока. Вон зашла садиться. Ну, разве такси бы ее так поцеловала, так попрощалась с ней? Нет, конечно, это забота. Она моя мама, а мы должны заботиться о своих родителях. Это наш долг, как детей. Эй, губы надул. Ну, приедет бабушка через неделю. Ну, чего ты, Елисей? А? Ну, кто там расстроился? Ой, ты, господи. Смотри, а фары и сзади светятся у локомотива, да? Сейчас мы, знаешь, что с тобой с ним будем снимать? Опоздавших людей. Это очень интересно. Машинист занял свое место, готовится к отправлению. Сотрудники там еще в жилетах. Ой, что это там, видите? Стекло нет, грязное просто. А там вон маневровый. Приехал, состав сейчас будет отвозить на обслуживание, видишь? Прицепляют. Ты опоздавший, потому что на поезд надо приходить заранее. Ай-яй-яй, несут пирожка. Забавно, перрон только починили и уже раскопали. Эх, часто у нас так бывает. О, смотри, стоит, да? Смотри, что-то не прицепляется. Ну, сейчас будет стыковываться, снимем. Ух ты, смотри, какая будка с фонарем. Видишь, это чтобы дождик не замочил. Что там? Ничего? Давай, юный машинист, заходи. Будешь курсировать движение поездов. И какие-то обозначения на асфальте, да? Это тоже не просто так, только я не знаю, зачем. А сейчас еще пойдем туда, снимем, вам покажем домкраты. Видите там? Вот, они поднимают вагоны, чтобы менять колесные пары. Трогается. Едет, сейчас будет скорость набирать. Ух, здоровяк. Кстати, какой. обратите внимание, у него даже звук своеобразный. Елисей всегда узнает по звуку, что едет двухэтажный Елисей сейчас будет бабушке махать, да? Ребята, а вы заметили, как Елисей в последнее время стал лучше и чище разговаривать? А ведь для юного блогера и вообще для всех ребят это очень и очень важно. А все дело в том... Ну а что не машешь?
что мы начали занятия с логопедом. И это не просто занятия, за которые этого шелопопа в последнее время не усадишь. Это целая интерактивная игра на планшете. Елисей дома вместе с планшетом и педагогом играет в волшебной стране и помогает своим новым друзьям и ставит звуки. Мама отдыхает, а малыш играет. А самое главное здесь – это экономия времени, это интереснее, чем мультики и очень быстрые результаты. В общем, нам очень сильно понравилось. Ловите нашу ссылку на бесплатный урок и обязательно попробуйте. Сидит какой довольный, занимается. С игрушками, с какао. Покажи мне, пожалуйста, длинный язычок. Классно, какой у тебя длинный язычок. До чего дошел прогресс? Как будто в мультике участвует сам. Интерактивная такая игра. Кстати, школа называется Таратора. Вообще супер, нам бы такое в детстве. Занятия проводят с детками от 4 до 8 лет. Оставлю ссылку под видео на бесплатный урок. Заходите, пробуйте обязательно. Все-таки классное изобретение, это двухэтажный поезд. Ребята, ух ты, смотрите, домкраты. Это очень мощные сооружения, ведь они поднимают вагон. Видишь, какие? Ух ты, смотрите, и маневровый куда-то разогнался. Едет уже в расцветке РЖД. Куда же он едет? Смотрите, ребят, колесные пары. Это, наверное, старые, да? И вот они, домкраты. Вот они поезда. Смотри, тут даже есть кресло. Ты видишь, смотри, кресло, чтобы сотрудники не намокали, сидя. А, нет, это не кресло, это какие-то детали стоят. Да, сюда, смотри, загоняют вагон, поднимают его на домкратах вот этих тяжеленных, огромных. Поднимается вагон и меняют ему колесные пары. У машины тоже есть домкрат. Когда колесо прокололи, помнишь, мы ехали, когда назад с Красной Поляны, там прокололи колесо. И доставали домкрат, поднимали машину и меняли колесо, ставили запасное. А колесные пары требуется менять, потому что при торможении одна часть колеса круга стирается, и он становится не круглый, и поэтому, когда поезд едет вот так, тутук-тутук-тутук, да, особенно грузовые часто так гремят, это говорит о наличии, что у них есть вот ползуны, их называют железнодорожники. Вагоны сюда заезжают на обслуживание, и потом чик-чик по рельсам и на основные пути. Видишь, тут светофоры горят красным, проезд закрыт, и ворота. Этот что-то сделал и быстренько назад поехал. Сегодня маневровых много стоит, да? Что это они делают? И на этом пути, даже где редко ходят поезда, видишь, стоит. Ну вот на этом, который идет к обслуживанию поездов. Смотрите, здесь тоже стоит эта вышка Лейтер. Вот раньше не знали ее и не замечали, а теперь знаем и замечаем. И что, монстр-трак катается, да? Переворачивается. Пока ждем поезда и ждем, пока приедет человек, который... Так, вот туда не надо к путям кидать, понял? И ждем, пока приедет человек, который заберет у нас книги в детский дом. Орлан тут едет, рельсовый автобус. Сдвоенный. Здорово. А нет, не сдвоенный, что это я? Подъезжает. Вон там еще один едет. С утра на вокзале много поездов. Елисей просит историю про одного мальчика. Так вот, слушай. Один мальчик переходил в пути в неположенном месте. Ему говорили, что там нельзя переходить. Иди, обойди по специальному пешеходному переходу. А он не послушал и пошел. И потом ехал поезд, и под этот поезд переводилась стрелка. И у мальчика нога застряла в стрелке. Вот так. А мальчик Слава богу, мальчик был с друзьями. Его друзья выбежали далеко вперед к этому поезду и махали белыми тряпками поезду. И поезд успел остановиться. Поезд подал сигнал о том, чтобы перевели стрелку. Стрелку перевели назад в обратное положение и достали ногу мальчика. Эта история закончилась хорошо, но бывают и очень печальные истории. Вот так, как со слонами в Индии. Слоны в Индии, помнишь, тоже застряли на переезде железнодорожном. Елисей крепость какую построил. Да. И слонов они спасали друг друга, но спасти всех не удалось. Попали под поезд. Елисей хочет показать что-то. Что? Наехал монстр-трак на крепость? Ясно. Смотри, электричка едет, да. С утра на вокзале очень много поездов, особенно электричек. Потому что люди едут на работу, все спешат. Ну или куда-то по делам.
Там еще рельсовый автобус приехал. Ух, как сигналит. А он еще, смотрите, рельсовый автобус стоит. РА-2 или РА-1 под путепроводом. Ну а в конце, как и обещали, показываем вам интересные поезда, которые нам удалось снять с балкона. А вы здесь моя лаборатория. Я ее никогда не видела. Медленно едет. Да не видели мы, да, такой же проезжал? Да, там тоже идет поезд. Там тоже. Крыша, смотри, какая интересная. Да. И локомотив. Смотрите, там тоже идет поезд. Диагностирует пути. Ой, круто, смотрите, какие хопперы интересные. Беларусь, Калий. Удобрения, наверное, везут. Ну, а в целом... О, какой-то вагон с красным крестом. Что бы это могло быть? И пошел. Какой длинный. Вон уже голова едет, проходит мост. Ого, видали, какой длиннющий? Ой, Елисей говорит, новый блестящий локомотив, как будто его покрасили. Электровоз, да? Смотри, что-то везет. Соль? Может, кстати, и соль, да. Но больше, да. А может, удобрения какие? Да, и Но муку бы он не вез так. Наверное, удобрения, сынок. Ничего не новое. Опять это лаборатория. Туда-сюда ездит на электровозе. Диагностический комплекс «Интеграл». Только, видишь, локомотив перекрепляют то спереди, то сзади. И в кабине никто не сидит. Видать, не здесь она пути чинит и диагностирует. И едет достаточно быстро. Ты видел, там что-то мигает под рельсами. Смотри. Я не знаю, на видео не видно. Искрит. Где? Не видно на видео. Искрит. Это, смотрите, какой поезд интересный едет. Что-то везет интересное. Что ж? Снегоуборочный везет. Или не снегоуборочный? Что за поезд такой? Вот это да. Что за поезд такой? Пока, ребята, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Ты пристегнулся уже? Да. Отлично, молодец. Ну все, пока. До следующих выпусков.